Всем привет, Вася, с вами Жека. Короче, сегодня поговорим с вами про самое главное, про деньги, Вася. А конкретнее, Вася, про бабосики. Вот, где взять деньги в бюджет страны? Значит, начнем с привычной схемы, а-ля Яценюк стайл. Значит, одалживаем деньги у Евросоюза под 4% годовых, потом через полгода одалживаем у Америки, потом у Китая. То, что взяли у Китая, отдаем Евросоюзу уже под 8% годовых. Деньги, конечно, они возьмут, потому что у них-то их уже нет. Вот, дальше, значит. То, что взяли у Америки. Вот. Отдаем Китаю, но уже под 12 процентов. И потом... Э, э, ну, короче, схема сложная, но проверенная. Все наши банки так работают. Ладно. Дальше. Значит, э, все говорят, что надо приглашать иностранных специалистов в правительство, чтобы поднять экономику. Я не согласен. У нас что, своих талантов, Вася, нету или что? Ну, пригласите гаишников, Вася, таможенников. Я не знаю, кого там еще. Прокуроров. Пусть они поделятся секретом своего успеха, как за год всего стать богатым вася, и успешным. А лучше всего, кроме секретов, пусть еще поделятся тем, что они наворовали. Глядишь, так пару бюджетов страны мы в бюджеты и положим. Вот. Но это были сложные схемы, а сейчас более простые. Так, значит так, первое, валютчики. Вот, предлагаю все обменники закрыть, а валютчики пусть долю государству платят. Значит, во-первых, у них это оборот больше. Во-вторых, с курсом у них честнее. Дальше, вот, ценные бумаги. Акции, ценные бумаги? Конечно, же. Вот, Налог кто-то с них платит? Нет. Идешь по городу, одни акции в магазинах, везде скидки. Вот провел акцию, заплати налог. Дальше. Справка. Ценная бумага? Ценная. Кто-то платит с нее налог? Нет. Справка в садик 300 гривен. Справка в ЖЭК 500 гривен. А кто налог будет с них платить? Неизвестно. Дальше. Свадьбы тоже никакого, никакой пользы в бюджет не приносят. Вот. Но мы просто, ну, мы боремся с теневой экономикой, а все гости деньги в конвертах несут. Куда это годится? Кстати, недавно в Николаевской области был скандал, ося. оказывается, невесту выкупали за бюджетные деньги. Прикиньте. Ося. Дальше ося, поговорим насчет шоу-бизнеса нашего украинского. Ну, эстрада, так сказать. Да. Вот, сходите в клуб, ося. сходите на концерт, посмотрите, ося. сколько людей поет мимо кассы. Еще, значит, большие бабки э, в бюджет приносят туризм. Вот. Ну, тут, кстати, я за Евро 2012 заработал 4 айфона и 3 фотоаппарата. Ну и так по мелочи. Все вот. люди платят большие бабки для того, чтобы поехать поваляться в лечебные грязи. Вот. Вот. Ну, тут все просто, кстати. Приезжайте к нам в любой город, Вася. В отличие от зарубежных курортов, где грязь у нас вася, только в одном месте, вася, у нас, для удобства туристов, вася, она разбросана равномерно. Дальше. Мавзолей. Бездонная схема и работает уже более 90 лет. Что мы не можем свой вася построить и кого-то туда положить? Тем более, что вождь украинского народа сейчас э, без работы. Вот. А если 2, 3, 100 мавзолеев построить? Сечете схему? Дальше, Вася, где еще взять деньги в бюджет? О, я придумал. За удовольствие надо платить? Надо. А смотри, позанимался сексом? 20 гривен в бюджет. С женой, Вася, 10. Это если она согласилась на секс. А есть же такие, что и Динамо, понимаешь? Она тебя крутит-крутит, Вася. Крутит. Полная Динамо. Это электричество. А за электричество надо платить. Короче, чтобы подытожить, хочу обратиться ко всем чиновникам и депутатам. Живите, Вася, четко и не воруйте. Чтобы мне не приходилось искать деньги, Вася, в бюджет. С вами был Жека. Пока. Вася, что ты делаешь, Да я вижу, что ты мобилу отжимаешь. Налог давай, плати.